Друзья, приветствую на нашем канале, где реальные владельцы делятся самым ценным – своим опытом. Сегодня у нас в гостях хозяин Хавейл Джо Леон, который прошел более 50 тысяч километров. И его история – это не просто сухая статистика, а рассказ о настоящей эксплуатации. С одной маленькой загадкой, которую не может разгадать даже официальный дилер. Расскажу о своем Хавейл Джо Леон. Пробег уже 51 тысяча километров. После покупки частного дома времени на машину почти не осталось. Все ушло в стройку и обустройство. За все это время ничего не сломалось и ничего не отвалилось. Все работает штатно, как и должно быть. Масло меняю каждые 7,5 тысяч километров. Строго по регламенту, у официального дилера, не реже и не позже. На 40 тысячах залили Лукойл. Дилер рекомендовал – залили. Двигатель работает примерно так же, как работал раньше. Никакой разницы не почувствовал. Вот и все, в общем. Есть один звук. Появляется на холодную, при большой влажности. Такой довольно характерный звук, неприятный. Ездил к дилеру пару раз. Конечно, там звук не появился. Так всегда бывает. Привезешь машину и все тихо. Сам думаю, что это кондиционер или приводной ремень. Примерно так. Гарантия действует до июля 2024 года. Это немного успокаивает. Хочется поймать этот звук при дилере, чтобы услышали, зафиксировали, разобрались. Пока не получается, ну и ладно, будем ждать. Влажность еще будет, холодное утро еще будут. Все это никуда не денется. Ничего не доделываю. Машина как есть, и этого достаточно. Сидеть удобно, просто удобно. Без всяких подкладок, накладок, вставок. Сейчас предлагают накладки чуть ли не на каждую деталь. На подлокотник, на пороги, на панель. Все это в общем лишнее, мне не нужно. Читаю отзывы владельцев Джо Леон. Там многие пишут про дворники, у кого не чистят, у кого скрипят, у кого прыгают по стеклу. Такая довольно распространенная история. В прошлом году в ноябре у меня тоже появилась полоса, дворник оставлял полосу. Это неприятно, но примерно понятно. Ноябрь, грязь, влага. Заказал новые дворники, пока они шли, снял старые. Промыл хорошо, поставил обратно. Новые так и не поставил. Старые справились. С тех пор прошло 2,5 года. Стоят, работают, полос нет. Вот и все. Под капотом грязно. Заметно грязно, это видно сразу, как открываешь. Пыль, грязь, все это накапливается постепенно, а потом смотришь и думаешь, ну вот, собирался помыть. Немного приболел и отложил. Это довольно обычная история. Откладываешь, потом еще откладываешь, потом привыкаешь. Радиаторы точно нужно чистить. Там слой пыли и грязи, толстый уже, заметный. Спросил у дилера, сколько стоит промывка. Сказали 8 тысяч рублей. 8 тысяч. Дилеры вообще моют только интеркулер. И все, больше ничего. Остальное как бы не их дело. 8 тысяч кажется много. Пока не решаюсь. У всех примерно так бывает. Что-то требует внимания, но не настолько срочно, чтобы прямо сейчас. И ждешь. Не то чтобы тянешь, просто ждешь подходящего момента. Момент пока не наступил. Грязь под капотом никуда не делась. 8 тысяч тоже никуда не делись. Все это такое, висячее. В общем, пока так. Зимняя резина будет та же, Мишлен с шипами. Та же, что в прошлом году. Менять не вижу смысла. Резина себя хорошо зарекомендовала, еще один сезон точно пройдет. Это такое спокойное чувство, когда уже знаешь резину, знаешь, как она ведет себя в снег, в гололед, в слякоть. Не нужно привыкать заново, просто поставил и поехал. Передние тормозные колодки поменял на Гонву. Сначала скрипели, довольно заметно скрипели, так что обращаешь внимание. Потом успокоились, сейчас вроде нормально. Ставить их еще раз не очень хочется. Это такое ощущение, когда что-то сработало, но осадок остался. Бывает так с деталями. Работают, но без энтузиазма как-то. В общем, пока стоят. В остальном все нормально, машиной доволен. Это не то чтобы восторг, просто машина едет, все работает, ничего лишнего не происходит. Примерно так и должно быть. Сидеть удобно, ехать нормально. Что же это за таинственный симптом? И правда ли, что кроссовер оказался на удивление беспроблемным? Смотрите до конца. Если хочешь увидеть Джо Леон в движении, загляни в наш тест-драйв по ссылке выше. А рядом найдешь еще один живой отзыв владельца с реальными историями из эксплуатации. Ну и весь плейлист по Джо Леон. Там уже десятки видео. Очень удобно смотреть перед покупкой. Подпишись и жми на колокольчик, чтобы новые выпуски не проходили мимо.